Привет, друзья! С вами Топ Тюнинг, и у нас на обзоре Z4, на который мы поставили электронный выхлоп TOR. В этой версии мы поставили всего одну банку TOR. И даже не поставили туда колокольчик эхо, который дает высокие частоты и громкость. И это вот тот самый случай, когда владельцу нужен легкий бас, чуть-чуть, чтобы оно там где-то бурчало, но не сильно выделялось на фоне звука штатной выхлопной системы, которую мы с вами сейчас тоже послушаем. Но давайте погазуем и посмотрим, на что способна одна банка Thunder, которая установлена под задним бампером этой маленькой компактной Z4. Сейчас мы вместе с моим коллегой Александром запустим и порычим, погазуем. Давайте попробуем. Слушайте, очень приятный звук. И его можно настраивать, и можно этим управлять и регулировать громкость, настройки холостого хода, рабочих оборотов и выключать их в любой момент. Вот давайте сейчас, вот это сток. Вот давайте порычим еще. Он тоже приятный, но он тихий, спокойный, компактный, такой маленький звук. Но когда мы включаем, например, а что мы включим сейчас? Давайте RS7, да, RS7. Машина меняется, и ее ощущения от нее тоже вокруг и внутри машины. Рев становится такой приятный, басистый. Давайте попробуем M3 E92. И какие-то вот они появились, вот эти вот прострелы какие-то, все равно они. И, кстати, ими тоже можно управлять, можно количество прострелов при перегазовках тоже регулировать, это очень круто и здорово. Слушайте, хорошо звучит, приятно. И главное удовольствие от всего этого заключается в том, что в любой момент вы можете перейти в свой стандартный тихий режим и никого не тревожить своим звуком, да. А когда вам хочется похулиганить, вы рычите и наслаждаетесь приятным обволакивающим звуком урчащего мотора, эмошного мотора, кстати, что важно. И этого всего очень много в палитре TOR, с его спецвозможности, тонкие настройки, привязка к режимам Drive Select. Если они доступны автомобилю, можно запомнить для каждого из этих режимов свой персональный и переключаться, не доставая телефон из кармана. И на этом все. Мы передаем автомобиль владельцу, чтобы пригласить ваши BMW, да и не только BMW, на установку электронной выхлопной системы TOR, тем более для нее сейчас действует специальная цена. То, что мы раньше видели только в каких-то спецакциях, сейчас доступно по дефолту при покупке большого комплекта с двумя банками и маленьким высокочастотником эхо. И переходите по ссылке, которую я оставил в описании к этому видео, там вы найдете больше подробной информации. Всего доброго, пока!